Жители элитной столичной многоэтажки жалуются на нелегальный садик для детей-мигрантов. Он открылся прямо в доме. На 60 квадратных метрах ютятся нянечки и 43 ребенка. В помещении царит антисанитария. Кругом грязь и битая посуда. Но, видимо, воспитателей это не смущает. Хотя откуда им знать о правилах содержания дошкольного учреждения? Никакого педобразования у них нет. Зато, похоже, есть покровители, которые готовы кулаками защищать незаконный бизнес. В этом лично убедился мой коллега Евгений Наприенко. О том, что в их доме открылся нелегальный детский сад для детей-мигрантов, жильцы элитного жилого комплекса на востоке Москвы догадались, когда в их двор каждое утро начали приходить десятки родителей с дошкольниками. Никаких вывесок у заведения нет, а визит нашей съемочной группы заставил представителей организации понервничать. Давайте попозже. Ну, попозже Попозже вы уже нет. все сделаете. Я не могу сейчас показывать. Нет, вы дверь. Аккуратно, что вы делаете? Несколько минут некая Ченегут пыталась убедить нас, что посещение детского сада запрещено. В разговоре тет-а-тет даже попыталась откупиться. Мы можем хотя бы с вами поговорить, чтобы не снимать. Как вы сами будете предлагать, например? Я буду согласна. Договориться не получилось, и мы все же заходим в детский сад. Первое, что бросается в глаза – количество детей. Здесь их больше 30. Спальных мест при этом всего 9. Хозяйка детского сада уверяет, она лишь присматривает за детьми, поэтому лицензия ей не нужна. Подготовка в школе? Нет, образовательная программа? Нет, у вас должна быть лицензия. Где лицензия Нет, у вас? мы не обучаем детей мы. Как вы не обучаете детей? У вас в расписании дня Присматриваем. в старшей группе подготовка к школе. Мы присматриваем, у нас нет Нет, подождите, расписания. у вас подготовка к это школе. мы просто... Не надо ничего это мы отрывать. просто приклеят. С Не этим надо мы не ничего отрывать. работаем. Учет детей ведется в обычной тетради в клеточку. Судя по этим данным, всего в помещении площадью 60 квадратных метров входит 43 ребенка. Ребятишки, скажите, а вас учат здесь писать? Больше вопросов появляется, как только заходим на импровизированную кухню, которая отделена от игровой шторкой. А вы здесь, так понимаю, за кухню отвечаете? Да, я отвечаю. А медицинская книжка у вас есть? Да, есть. Покажите нам ее. В грязном холодильнике пустота, есть печенье и масло. Кормят детей из разбитой посуды, а на ужин детсадовцам заказали пиццу. Извините, а вы чем кормите детей-то? Из дома приносим. Это наши, это мы кушаем. Вот в таком вот состоянии у нас масло. Пожалуйста, посмотрите. Хозяйка нелегального учреждения рассказала, что помещение снимает в аренду. Работает одна, родственники лишь помогают. Правда, Эльмира, которая так и не смогла найти медицинскую книжку, считает, что здесь трудоустроена. Новенькая. Новенькая вы здесь? Да. А вы здесь работаете, да? Только что. Ей 3-2 недели. В детском саду полная антисанитария. Повсюду пыль и грязь. И лишь 2 контейнера с игрушками. Видимо, нянечки и воспитатели здесь так заботятся о состоянии детей, что вот жгут траву, зажигалки в свободном доступе. Однако родители всем довольны. Забрать своих братьев и сестер пришли несовершеннолетние подростки. Детей даже учат английскому языку. Тут учат чему-то, да? Да, английский, вот считают до 10 на английском. Сотрудникам полиции, которых вызвала наша съемочная группа, хозяйка детского сада Ченегут показала лишь документы на аренду помещения. Подтвердить свое педагогическое образование она также не смогла. Всех взрослых увезли в отдел. После визита полицейских местные жители выдохнули, они всерьез опасались за состояние детей. Я только за то, чтобы дети защищать их здоровье, качество жизни и, конечно, против антисанитарных условий. Жильцы неоднократно жаловались на нелегальный детский сад в управляющую компанию, но получали лишь отписки о том, что ничего противозаконного нет. В ответ на наш вопрос здесь предпочли махать кулаками. Оператора не трогайте, пожалуйста. Выключите, оператора не трогайте. Вы что делаете? Камеру, пожалуйста, выключите камеру. Все, выходите, все хорошо. Что вы делаете? Уберите. Аккуратно. Я говорю, что вы творите? Управляющая компания этого дома находится за этими дверями, но мы уже увидели, как его специалисты нас встречают. Вот посмотрите, рука поцарапана. Известно, что Ченегут открыла детский сад в многоэтажке как физическое лицо. Вероятно, и отчет о полученной выручке в налоговую не отправлялся. На двоих 30, наверное, да. 30 тысяч на двоих. На двоих на месяц, наверное. Эксперты уверены, если сотрудники полиции найдут нарушения в детском саду для детей-мигрантов, хозяйке грозит уголовная ответственность. Лицу, который хочет открыть частный детский сад, необходимо прежде всего получить лицензию. Вот. И это лицо должно быть зарегистрировано либо как предприниматель, либо как юридическое лицо.